Если вдруг кто-то меня не знает, я представлюсь. Меня зовут Оксана, я актриса. И также я, кроме актерского мастерства и изучения традиционного театра, ну пусть еще, может, сейчас тут еще подойдет. Я много лет занимаюсь проектом, в общем, связанным с индийской культурой, занимаюсь индийскими традиционными, изучаю индийские традиционные виды искусств, и в частности изучаю санскрит и искусство рецитации на санскрите, что, собственно, сегодня вы и увидите, услышите, ну и увидите. Это будет, я сегодня представлю вашему вниманию Рамаяну. Думаю, что наверняка все более-менее знакомы. Сэм, проходите, пожалуйста. Знакомы с этим произведением. Но если вдруг кто-то есть, кто не знаком совсем, я скажу тогда вот несколько слов, что Рамаяна, есть много разных Рамаян, но я буду читать сегодня самую древнюю из них. Автор этой Рамаяны считается в традиции Вальмики. Эта Рамаяна называется «Первой поэмой», несмотря на то, что это эпос, огромное произведение, которое состоит из 24 тысяч стихов. Эти стихи умещены в 500 песен, а 500 песен разделены на 7 книг. И это все равно считается первой поэмой, и написал ее первый поэт Вальмики. И современные ученые датируют эту Рамаяну 4 веком до нашей эры. Основная фабула Рамаяны, она вращается вокруг, то есть это божественные чета Рама и Сита, такая вечная романтическая пара. И Ситу похищает Равана, антагонист Рамы, царь Шри-Ланки и могущественная сущность, которая не располагается на территории людей, а в другом немножко пространстве, который захватил все три мира. И, в общем, ему захотелось захватить еще и прекрасную, необыкновенной красоты Ситу, жену Рамы, что он и сделал. И дальше Рама отправляется на поиски Ситы, ее освобождает, в конце концов, убивает Равану. Это такая основная фабула, конечно, там много еще есть всего. Но я буду читать три песни сегодня. Я вам представлю три песни. По сравнению со всей Рамаяной это, конечно, миниатюра, но с точки зрения нашего современного сознания, привыкшего к малым формам, это эпическая миниатюра. Я прочитаю три песни из главы, из книги «Сундарканда». Переводится как «Книга красоты» или «Прекрасная книга». Эта книга повествует о том, то есть сюжетно она располагается там, где Раван уже похитил Ситу, и Сита томится на Ланке в саду Ашока, и Равана всячески пытается ее, ну, поскольку он очень сильно в нее влюбился, он хочет сделать так, чтобы она стала его женой, и это как раз диалог Ситы и Равана. Я буду читать три песни, это диалог Ситы и Раваны. И вот эта Сундараканда вся, она посвящена, собственно, прыжку Ханумана, помощника, великого преданного Рамы и помощника его во всех его путешествиях и деяниях. И эта глава, она рассказывает о прыжке, собственно, Ханумана с материка на Ланку, и как он на этой Ланке располагается, и всячески там хулиганит, и, в общем, и видит Ситу, встречается с Ситой, и, собственно, вот этот диалог, он наблюдает, Хануман наблюдает, сидя на этом дереве Ашока. Я построю свое выступление так, что, согласно традиции, в начале и в конце выступления необходимо читать такие мангала-шлоки, стихи благоприятного зачина, для того, чтобы все прошло благоприятно и чтобы благоприятно все завершилось. И я прочитаю два стиха
из классической поэзии индийской. Первый стих – это будет стих Бхартрихари из поэмы «Шатакатраям». А в конце я прочитаю мангалашлоку из драмы «Шакунтала» «Калидасы». И финальный стих будет в переводе Константина Бальмонта, а первый стих будет в переводе Максима Леонова. Собственно, в чем переводе, я буду читать сегодня Рамаяну, вот эту Сундараканду. Это наш современник, к сожалению, сегодня он не смог присутствовать, а так обычно все время я его приглашаю. Мое выступление продлится около 40 минут, ну, примерно 40 минут. И я буду читать главу на русском, потом главу на санскрите полностью всю. И так три раза. Поэтому это может быть тяжело достаточно для восприятия. Я буду читать в южноиндийском стиле, как, ну, собственно, мой учитель рецитации это из Южной Индии, представляет эту традицию. И, ну, можно начать, я думаю. Мангалам. Чудотам ситачару чандра калика чанчачика басваро лила дагдавилё ля кама шаля бхах шрейо даша грес пхуран антакспур джада парамоха тимира прагбарам учхедаям Четах садманы йогинам виджете дня на прадипохарага. Прославление. Тот, чье чело украшено тонким серпом полумесяца, тот, кто одним мановением каму как мошку спалил, тот, в чьем сиянии рассеивается тьма заблуждений безбрежная, в обители йогинов слався, светильник знания, хара. Хари-ом! Шри Параматмане Намаха, Шри Гурубьё Намаха, Шри Ганешая Намаха, Атха Шри Мадрамаянам. Намосту Рамая Салакшманая, Девьяй Чатасьяй Джанакатмаджаяй, Намосту Рудрендрая Манилебьо, Намосту Чандраркамарудганебьяха, Атха Сундаракандаха. Рамаяна, Сундараканда, 19-я песня. И в тот миг царевна Видехи, чье безупречно тело, Равана увидав блистающего украшениями в цвете красы и молодости, задрожала прекрасно бедра, словно стебель банана под порывами ветра. Наземь она опустилась от взгляда в живот скрывая, груди в ладонях пряча, зарыдала широкоокая. Дашагрива глядел на Вайдехи под охраной свирепых ракшаси, бедствиями стерзанную, как ладья в океане тонущая, на голой земле сидящую, преданную обетом, подобную ветке упавшей от дерева отсеченной, чье достойное украшение тело, покрытое грязью, и без сияния сияло лотосом в тине болотной, колесницей желаний, запряженной конями решимости, устремленную к раме, льву среди государей, плачущую, исхудавшую, в горестях одинокую, невзгодом конца не видящую, прекрасную, верную мужу. Была она словно пойманная супруга владыки нагов,
Была она словно рохини, что затмил дгу макету, рожденная в доброй семье, следующей закону. Была она словно выданная замуж за худородного, словно слава погибшая, словно вера поруганная, словно забытое знание, словно надежда утраченная, словно небо сожженное, словно жертва украденная, словно ночь полнолуние с затмившимся лунным диском, словно лотосов пруд увядший, словно рать, чьи герои пали, словно свет, поглощенный мраком, словно река обмелевшая, словно алтарь оскверненный, словно погасшее пламя, словно озеро, гладь которого слон взбаламутил хоботом, оборвав безжалостно лотосы и распугав пернатых. От тоски она исхудала, словно река пересохшая, былой чистоты лишилась, темной ночи стала подобна, нежное, дивно тело, к жизни дворцовой привыкшая, была, как палимый зноем, вырванный лотоса стебель, как слониха к столбу привязанная, в разлуке с владыкой стада, царевна вздыхала горько, удрученная бедами, природной красой сияла, как земля после ливня, единственная коса чернела полоской леса, от горя, поста, раздумий и страхов она поблекла, все утратив была царевна, одним страданием богата. Она, мучимая скорбью, сложила смиренно ладони, будто моля богов о низвержении Раваны. Преданную Раме царевну Митхилы, чьи ясные очи от слез покраснели, безупречную, озирающуюся в тревоге, соблазнять стал Равана себе на погибель. Атхайко навимчах саргага, тасминне вататахкале раджапутри тваниндита, рупаявана сампаннам бхушано там абхушитам. Тато дриштвайва вайдехи раванам ракшасадхипам, праве патавараруха правате кадалиятха. Оробьям ударам чхадья бахубьям чапайодхарау, упавишта вичалякши рудаты вараварнини. Дашагривасту вайдехи мракшитам ракшасиганай, дадаршаде нам духкартам навам саннами варнаве. Асамвритая масинам дхараньям сангшитавратам чхиннам прапатитам бхумау шакхам и ваванаспате. Маля мандана дигдханги манданархама манданам мринале панка дигдхева вибхати на вибхати ча. Самипам раджа синхасья рамасья видитатманаха санкальпахай сангюктай хьянтим ива маноратхай. Шушьянтим рудатимекам дьяна шока параянам дукасьянтам апасьянтим рамам рама манувратам. Чештаманам адхавиштам паннагендравадхумива дхопьяманам грахенева рохиним дхумакетуна. Вриттащиле куледжата мачаравати дхармике пунах сангскарам апаннам джатам ива чадушкуле саннам ива махакиртим шрадхам ива виманитам прадням ива парикшинам ащам пратихатам ива хаятим ива видгвастам адням пратихатам ива дептам ива дишам кале пуджам апахатам ива паурнамасим ива нишам тамограстенду мандалам падминим ива видгвастам хатащурам чамум ива прабхам ива тамодгвастам упакшинам ива пагам ведим ива парамриштам шантам агнишикхам ива уткришта парна камалам витрасита вихамгамам хасти хаста парамриштам акулам ива падминим.
Под еще катурам шушкам, надым весра витам ива, параям риджаягинам, Кришна пакше нишам ива, сукумарим суджатангим, ратнагарбха грихочитам, тапьяманам вивошненам, ринали мачиродхритам. Грихитам алитам стамбе, юдхапе навинакритам, нишвасантым судуккартам, гаджараджа вадхумива. Экая диргая венья, шобхамана маятнатаха, нилаяны радапае, ванараджа махимива. Упавасе на щеке на дьяне на чабхае на ча, Парикшинам, Кришамдинам, Альпахарам, Таподганам, Аячаманам, Духкартам, Пранджалим, Деватам, Ива, Бхавена, Рагумукьясья, Дашагрива, Парабхавам. Самикшаманам, Рюдатиманиндитам, Супакшматам, Раяташуклялёчанам, Анувратам Рама Матива Майтхилим, Пралобхая Масавадхая Раванаха, Итьярше Шримадрамаяне, Вальмикие Адикавье, Сундараканде, Эконавингшаха Саргаха. Двадцатая песня. К ней печальной страдалице, ракшись окруженной, со сладкозвучной речью Равана обратился. «Приведи меня, дивно бедрая, ты грудь и живот закрыла, словно желая в страхе сделаться невидимкой. Я люблю тебя, широкоокая, будь же ко мне благосклонна, достоинствами своими вселенную ты пленяешь. Здесь нет ни людей, ни ракшасов, способных менять обличье. Пусть же исчезнет сито, страх твой передо мною». Следует ракшасы робкое собственному закону, к женам чужим стремятся, их похищают силой. Но тебя не коснусь я без твоего согласия, пусть меня Кама измучит, как ему больше любо. Не бойся, прошу, царевна, мне доверься, желанное, меня полюби всем сердцем, и не терзайся скорбью, в косу одну заплетенные волосы, пост в недолжное время, сон на голой земле, непрестанные думы, платье в грязи и пыли, разве тебе подобают? Гирлянды из ярких цветов, благоуханье сандала, дорогие одежды, дивные украшения, изысканные напитки и удобные ложа, песни, музыка, танцы ожидают тебя, царевна. Если меня полюбишь, станешь моей женою, жемчужина среди женщин. Облекись в драгоценности. Разве ты не достойна этого, о, прекрасная? Созрела твоя красота, юность твоя проходит, словно речной поток, что не вернуть обратно. Мнится мне, остановился, тебя сотворив Создатель, ибо никто не может красою с тобой сравниться. Одарена ты Вайдехи юностью и красотою, видеть тебя сам Брахма мимо пройти не сможет. Когда на тело твое я гляжу, луналикая, всякая его часть взоры мои приковывает. Будь моей женой, отринь свои заблуждения, будь царицей главной над множеством жен прекрасных, сокровища всех миров, мной добытые с бою, и владения свои тебе вручаю я, робкая, землю всю покорив, в гирлянде из городов, Джанаки, я отдам ее ради тебя, чарующая. В мире не вижу я равного мне по силе, мощи моей великой. Нет соперника в битве, множество раз бежали, во прах повергнув знамена, в ужасе передо мною, ради богов и асуров. Если меня ты полюбишь, на тело твое тотчас же украшения наденут, сияющие великолепием, соединится краса твоя с их несравненным блеском. В дивном убранстве тебя
увижу я дивно ликое, яствами наслаждайся, напитками и весельем. Если желаешь, возьми богатство мои и земли, радуйся, мне доверившись, повелевай бестрепетно. Вместе с тобой, родичи, пусть твои веселятся. Взгляни на мои богатства, на славу и на могущество. К чему тебе рама благая, носящий платье из лыка, величие утратив царское, скитающийся по лесу, спящий на голой земле? Да жив ли он, этот рама, вайдехи? Так невозможно раме тебя увидеть, как и сияние луны, скрытый за темной тучей. Рагхаве не удастся из рук моих тебя вырывать, как вырвал Хиране Кашипу Кирти из руку Индры. Прекрасна твоя улыбка, зубы твои и очи, уносишь мою ты душу, словно змею супарно, даже в рубище ветхом, исхудавшую, без украшений, вижу тебя и больше. Нет мне отрады в женах, сколько б красавиц ни было, наделенных достоинствами в моих дворцовых покоях, властвуй над ними, Сита. Мои жены черноволосые, в трех мирах несравненные, будут тебе прислуживать, словно апсары Лакшми, золотом и самоцветами, что я добыл у Куберы, и всеми мирами со мной. Ты насладишься в волю не аскетической силой, ни мощью, ни доблестью Сита, ни богатством, ни славой раме со мной не сравнится. Пей, веселись, наслаждайся яствами, и богатство, и землю все отдаю тебе. Любое желание твое исполнится, и счастливы будут все твои близкие. Будешь со мною бродить беспечно, тело украсив жемчужными нитями, по рощам на берегу океана, где вьются пчелы в цветах обильных. Атхавинчага саргага сатам паневритам денам ниранандам тапасвиним Сакарайр Мадгурайр Вакьяйх Ньядарщая Таравана Мамдрштва Нагана Сору Гухамана Станударам Адарщанами Ватманам Хаяннетум Твамичхасы Камае Твам Вишалякши Бахуман Ясвамам Прие Сарванга Гуна Сампанне Сарвалока Манухаре Неха кинчин манушьява, ракшаса камарупинаха, вьяпасарпату те сите, бхаям маттакса мудхитам. Свадхармо ракшасам бхиру сарватхайшана санкшаяха, гаманам ва парастринам харанам сампрамадхьява. Эвам ча эвам акамам ча натвам спаркшьями майтхили, камам камак шаререме, ядха камам правартатам, девинеха байам карям, май вишвасихи прие, пранаясвача татвена, май вам бхукшо каляляса, экавени адгакшая дьянам малинам амбарам, астхане пьюпавасашча найтан яупайканите, Вичитрани ча мальяни чанданан я гуруни ча, Вивидгани ча васанси дивьян я бхаранани ча, Махаргани ча панани шаянан я санани ча, Гитан ритам ча вадьям ча лабхамам прапья майтхили, Стриратна масимай вам бху куруга трешу бхушанам, мам прапьяту катхамхисьях твамонарха сувиграхе, идам те чару санджатам яванам хьяты вартате, ядате там пунарнайте сротах срота свинам ива, твам критво парато мане, рупа карта савишвакрите, нахиропо памахьянья, тавасты шубгадаршане,
Твам самаса дьявайдеги, ропая ванащалиним, кахпумана ты вартета, сакшада пипитамаха, яд пачьями тега транши танши садрищанане, тасмин предкушрони, чакшур мама не бадьяте, бхава майтхили бхарьяме, мохаметам висарджая, бахвинам уттамастринам, мамагра махиши бхава, лёке бьёя ниратнани сампраматья хританиме, тане те бхиру сарвани раджьям чайва дадамите. Виджитья притхивим сарвам нанана гарамалиним, джанакая прадасьями тавахе торвиласини, неха пашьями локеньям йоме пратибалобхавет, пашьями сумахадвирьям апратидвандвамахаве, асакритсанг юге бхагна маявим ридитадваджа, Ашакта пратьяне кешустхатум мамасура сура, ичхамам крията мадья пратикарматавоттамам, сапрабханья васаджантам таваге бхушананихи, садгу пашьяме те рупам суюктам пратикармана, пратикарма бисаньюкта дакшиньена варанане, Мунгша бхоган ядха камам пибабхиру рамасвача, ядхештам ча праячхатвам притхивим вадгананича, лалясвамай висрабдхат грыштам адня паясвача, мат прасада лалянтьяща лалятам бандгавастава, радхим маману пащатвам шриям бхадрея счаствини, Ким каришья сирамена субхаге чиравасина, Некшипта виджайо рамо гата шнирвана гочираха, Врати скандиля шаеча шанке дживати ванава, Нахи вайдехи рамаства драштум вапью палапсьяте, Пробаля кайраситайх мегарджот с нами вавритам, Начапи мамахастатвам, прапту мархати рагаваха, Хираньякачипу киртим, индрахаста гатамива, Чару смите, чару дати, чару нетре виласини, Манохараси мебхиру, супарнавпаннагам ядха, Клишта каушея васанам, танвим апьяналанкритам, твам дриштва свешу дарешу, ратим нопалабхам яхам. Антав пурани васиньях, стрях сарвагунан витаха, яват йомама сарвасам, айшварьям куру джанаки, мамахьясита кешанте, трайлокья праварастрияха, Таствам паричаришьянти, шиям апсарасо ядха, яни вайшраване субхру раднани чадганани ча, тани локанща сушрони, мамча бунгшва ядха сукхам. Нарамаста паса деви, набалена навикрамайхи, надганена мая тулья, теджасая шаса пива. Пиба вихара рамасва бунгшва бхоган, Нананичаям прадишами мединим ча, Майля-ля-ля-ране ядха сукхам твам, Твай ча саметья лаланту бандгавасте, Кусумита таруджала сантатани, Мрамараютани самудрати раджани, Канакави малахара бхушитанги, Вихара мая сахабхиру кананани, Итьярше Шримад Рамаяне, Вальмикие Адикавье, Сундаракханде, Вингшаха Саргаха. 21-я песня. Слыша эти слова свирепого Ракшасы Сита, измученная печально, и тихо ему ответила, страдающая от горя, плачущая, дрожащая, а мужа лишь помышляющая, преданная ему всецело. Положив соломку между ними, молвила я сну улыбчивая, отвратись от меня,
наслаждайся своими женами. Меня ты желать недостоин, как грешник блаженства высшего, и мне одномужней не должно совершать поступок запретный, мне, рожденной в роду высоком, вошедшей в род благородный. Так отвечала Равани, царевна Ведехи славная, и, отвернувшись от Ракшасы, речи она продолжила: «Не подхожу я тебе, преданный я другому. Узри правый закон, следуй заветам праведных, женам своим и чужим, будь надежной защитой, сделав себя образцом, наслаждайся своими женами. Кто своим не довольствуется, чьи непостоянны чувства, закореневшие в бесчестии, и за жен чужих погибает? Или здесь не найдется праведных, или праведным ты не следуешь, раз твой рассудок бунтует, не спровергая законы, или ко лже обратившись, надлежащему слову мудрых ты не внимаешь, ведя ракшасов всех к погибели, под властью царя нечестивого, приверженного к недолжному, царства и города процветающие погибают, так и под властью твоей Ланка богатством обильная из-за тебя одного будет скоро разрушена. Когда своими делами губит себя нечестивый, гибели его радуются все существа живые, увидев тебя, злодея, люди тобой измученные обрадованно промолвят: «Судьба покарала жестокого». Нельзя меня получить ни могуществом, ни богатством. От рамы я неотделима, как солнечный свет от солнца. Была я в руках досточтимых рамы владыки мира. Как теперь перейду в руки к кому-то другому? Я супруга достойная своего повелителя, как достойно знание благочестивого брахмана. Соедини несчастную Равана снова с Рамой, как лесную слониху с владыкой слонов возлюбленным, чтоб царство свое сохранить, узы сбежать ужасных. Должен ты другом стать буйволу между мужами. Мудр он, сведущ в законе, любит взыскующих помощи. Да будет между вами дружба, если ты жить желаешь. Умилостиви его, ибо он милосерден. Меня возврати ему, вернись на путь благочестия. Будешь благополучен, если вернешь меня Раме. Если поступишь иначе, ждут тебя горькие беды. Порой щадит и молния, смерть порой долго терпит. Но пощады не жди от разъяренного Рамы. Услышишь, как зазвучит лук его оглушительно, словно молния, пущенная разгневанным Шатакрату, и на Ланку обрушится ладно соединенные, ядовитым змеем подобные стрелы Рамы и Лакшманы. Станут они поражать ракшасов, нет сомнения, усеют они весь город, перьями цапли увенчаны. Слуг повелителя ракшасов великий Гаруда Рама стремительно истребит, словно змей Вайнатея. Муж мой, врагов губитель, освободит меня тотчас, как Вишну тремя шагами власти лишил асуров. Когда Джанастхана стала для ракшасов краем смерти, ты сотворил слабосильный, нечестивое дело. В хижину ты пробрался, что по моей вине два льва меж мужами покинули и меня похитил презренный. Ты не успел почуять и запах Рамы и Лакшманы. Пред ними не устоишь ты, словно пес перед тиграми. С ними в сражении сладить силы тебе не хватит, как однорукому Вритре с Индры двумя руками. Вместе с сыном Сумитры муж мой Рама стремительно, как солнце каплю воды, тебя уничтожит стрелами. Прячься на горе в обители Куберы или на дне морском у владыки Варуны, все равно не скроешься от сына Дашаратхи, словно обреченное дерево от молнии. Атхайкавим чагасаргаха. Тасья тадвача нам шрутва сита раудрася ракшасаха артадена сварадинам пратьювача татакшанайхи. Духкартару дати сита вепамана тапасвини
Чинтаянте варароха патимева пативрата. Тринамантара такритва пратьювача шучисмита. Невареттая маноматтак сваджане приятам манаха. Намам прартхайтум юктаствам сиддхимива папакрите. Акарьян намая карьям экапатня вигархитам. Кулям сампраптая пуньям куле махатиджатая. Эва муктва тувайдехи раванам там яшасвини. Раванам приштката критва буйовача намабравит. Нахама упайки бхарья парабхарья сатитава. Садху дхарма мавекшасва садху садху вратам чара. Ядхатава татхан еша мракшьядара нишачара. Атманам упамам критва свешу дарешу рамьятам. Атуштам свешу дарешу чапалям чапалендриям. Наянты некрити прадня парадара в парабхавам. Иха санто навасанте сатова нану вартасе. Ядхахи випаритате будхира чара варджита. Вачо митхья пранитатма патхья муктам вичакшанайхи. Ракшасанам абхавая твам вана пратипадьясе. Акритатма намасадья раджанам наератам. Самридхани винащанте раштрани нагарани ча. Татхеям твам самасадья ланкаратнауга санкуля. Апарадхата вайкасья начирадвинашишьяте. Сваркритархан яманасья раванадиргадаршинаха. Абхинанданте бхутани винаше папа карманаха. Эвам твам папа карманам вакшьянте некритаджанаха. Душкьяйтадвьясанам прапторе удрайтьева харшитаха. Шакьялабхайтум нахам айшварье надханенава. Ананья рагавенахам бхаскаре наядха прабха. Упадхая бхуджам тасья лёканатхасья садкритам. Катхам намо падхасьями бхуджаман ясья касья чите. Ахама упайки бхарья тасья ива чадгарапате. Вратасна тасья видьева випрасья видитатманаха. Садху равана рамена мам саманая духитам. Ване васитая сардгам карен вева гаджадхипам. Митрама упайкам картум рамакстханам парипсата. Бандхам чаничхата гхорам твая саупурушаршабха. Видитах сарвадгармадняк шарана гатаватсалаха. Тена майтри бхавату те ядиджи витумичхаси. Прасадая сватвам чайнам шарана гатаватсалам. Мам час махни атобхутва нирьятайту мархаси. Эвам хите бхавет свасти сампрадая рагутаме. Аньятха твам хикурвана в парам прапсяси чападам. Варджае тваджаму цриштам, варджае дантакашчирам. Твадвидгам нату санкрудго лёканатхаксарагаваха. Рамасья дганушах шабдам шрошья ситвам махасванам. Шатакрату висриштасья ниргоша машанерва. Ихаше грам супарвано джвалитасья иворага. Ишавони патишьянте рама лакшмана лакшитаха. Ракшанг синьянишьянтав пурьямасьям насангшаяха. Асампатам каришьянте патантах канкавасасаха. Ракшасендра махасарпан сарама гарудо махан. Удхаришьяте вегена вайнатея ивораган. Апанешьяте мам бхарта тваттакшиграмариндамаха. Асуребхьякшиям дептам вишну стрибхиривакрамай. Джанастхане хатастхане нихате ракшасамбале. Ашактена твая ракшах критамета дасадгувай. Ашамам тутайок шуньям правищан расинхайо.
Гочарам гатайор братро рапанита твоя дхама. На гигантам упаграя рама лакшманайос твоя. Шакьям сандаршане схатум шуна шардула йорева. Тасьяте виграхе табьям югаграха намасхирам. Вритрасье вендра бахубьям бахоре касья виграхе. Кшипрам тавасанатхоме рамах саумитринасаха. Тоя мальпами вадитьяв прана надасьяте шарахе. Гирим куберасья гатот хавалаям. Сабхам готова варунасья радняха, асангшаям дашаратхер вимокшьясе, махадрумах калахатошане рива, итьярше шримадрамаяне, вальмикие, адикавье, сундараканде, экавиншаха саргаха. Прославление. Восемь тел высокого владыки, первое созданных вода, жертву совершающее пламя, жрец в телесном облике своем, солнце и луна, что время делят, звукопуть объемлющий эфир, и земля, где семя всякой жизни, и дыхание тех, кто дышит воздух. В этих возникающих восьми, да пребудет милостив владыка. Мангалям. Я срыштых срашту радья, вагаты видгиху там. Я хаверяча готри, едве калям видгаттага. Шрути вишая гуна, я стхита вяпья вишвам, я махух сарва биджа пракрити ритияя, пранинав пранавантаха, пратьякша бхив прапанна стану бхиравату васта бхирашта бхиришаха. Все. Спасибо. Спасибо. Спасибо, что досидели. Если, может быть, у вас есть какие-то вопросы, вы можете задать. Если попросить, можете задать. Большое спасибо.